Керівникам органів місцевого самоврядування району представили начальника Зміївського відділу поліції, головного управління національної поліції в Харківській області, підполковника Кирила Щербинського. Як розповів нам Кирило Сергійович, на службу прийшов органи внутрішніх справ у 1999 році, пройшовши шлях від слідчого до заступника начальника відділу поліції. Наразі говорить, що змін в структурі Зміївського відділу не уникнути. Работал в различных отделах города Харькова на посадах заступника начальника райдела. Сейчас вот после проведения аттестации был выдвинут на повышение и назначен начальником райдела в Змеев. Я думаю, в ближайшее время будут изменения в структуре и в руководящем составе райдела, потому что нужно, как говорится, новую кровь Здесь некоторые засиделись, застоялись, нужно изменения внести. Кроме этого проводится сейчас мною инициировано проведение отработки района. Все должны увидеть на улице больше появилось сотрудников полиции, на машинах пешие наряды, которые реагируют на заявления граждан, выявляют нарушения правил дорожного движения, а также другие правонарушения.